Короче, здесь девки закапывают семечку. Сейчас покажу. Что ты сюда пришел? Что? Ничего тут в этом плохого. Знаешь, что это на ютубе? Да, Катя, не надо. Ну, а тут грибок еще, блин, подхватишь. Семечку закопают, хуечку закопают. Сука, газетку желают. Миша, иди, там синичка для тебя. Миша, там хавка. Надя и Надя. Надя, там хавка для тебя. Да, Миша, Миша, Миша. Пойдем. пойдем. Селфи. Пойдем. Миша, пойдем. Быстрее, за мной. Блядь. Вы что делаете, а? Миша. Миша. Я поняла, где. Иди сейчас. Ага, новый телефон будешь покупать. 5-й айфон будешь покупать. Ты мне будешь 4-й айфон новый покупать. Сейчас 4-й. Хапа. У нее, короче, голубь, иди хавай. И как я? Ну что ты делаешь, дурак что? Давай быстрее. Хапа, там еда. Я тебя. Молодец. Хапа. Да ты дебил! Голубь для тебя. Не съест. Съест. Не надо ее так таскать. Не надо ее таскать. О, лопатка моя. Дай сюда, дай. Лопату, нет! Дай сюда! Ребеночек Дыры, короче, пиздец. И, кстати, я хотела рассказать то, что у меня происходит в ютубе. И сразу говорю, я снимаю с 4-го айфона, как вы, люди некоторые задают блогерам. Кстати, снимал я раньше. Может, кто завидел, я удалил эти все видео с ютуба. Ну, может, кто увидел. У меня были на ютубе видео и с качеством херового. Вот. И поэтому я снимаю с 4-го айфона, там легче будет. Но это мой. Мы поменяли на 4-й айфон. Там же у нас получается портабельная камера. Сколько там в ней пикселей? 16 вместимость. Так что я хочу. Покупайте. А как же происходит будет видео? У меня будет 2 видео выходить. Один на улице. Да, сейчас будет. Вот, сегодня пока не будет. Завтра может быть вот. Один на улице. Ну, может быть. А второй будет в коридоре происходить. В коридоре будет легче. Ну вот. И, кстати, ну ладно, всем пока. С вами был Рекет. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, пишите в комментариях. Пишите комментарии. Ну и с вами был Рекет. Пока.